собирается несколько человек, которые принимают решение, будем блокировать. Ну, например, что? Мне не нравится трамвай, который проходит по улице. Я буду его блокировать, заявляет некий штаб блокады во главе с Семеном Семенченко. А я вам утверждаю, что никто на территории страны не имеет права на монополию силовых действий, кроме государства. Монополия силовых действий в стране принадлежит только государству. Все остальное это политические спекуляции. Я крайне рекомендую таким господам, которые берут на себя такую ответственность и пытаются надуть из себя политический капитал, думать сначала о стране, потом о своем весе в обществе. Мы не допустим никакую акцию этих авантюристов. Так называемая ДНР непризнанная и ЛНР реквизировала государственную собственность. В том числе и собственность государства Украины, и в том числе собственность частных лиц украинских. В том числе заводов крупных, которые платили в бюджет Украины и так дальше. После этого эти э, заводы, эти предприятия, их там более 80, перешли в собственность так называемых ДНРовцев, значительную часть из которых начал управлять некий Курченко, известный вам. И эти предприятия э, начали обращать прибыль в свою сторону. В этой связи вышло очень ясное, очень четкое и понятное решение СНБО не контактировать с этими предприятиями, не брать у них никакого товара. И не, не иметь с ними никаких контактов, то есть заблокировать их до тех пор, пока не будет возвращено в законную собственность, признанную Украиной. Вот наша позиция.